Ну что, ты разговаривай с ним. Здравствуйте, меня зовут Кики. У меня все ладно. Я умею общаться, рассказывать стихи, Пойдешь к тому роботу? анекдоты и петь Там. песни. А спой песню. Вполне. В голове моей железной, хоть мозгов нет совсем. Микросхемы. Вместо папы, вместо мамы, чистые программы. Меня зовут Борис. Борис седал? Люпаки. Приятно познакомиться. Дай 5. Будешь понять. Кики, сколько тебе лет?